кашель исчезнет за одну ночь. Вам не понадобится куча бесполезных лекарств, и этот рецепт сэкономит вам целое состояние. А эффект почувствуете моментально. Возьмите стакан горячего молока, добавьте в него чайную ложку сливочного масла, чайную ложку меда, 3 чайные ложки соды и 1 яичный желток и хорошо все смешиваем. Еще больше пользы для вашего здоровья в моем телеграм-канале, ссылка в описании профиля.